Радио «Крым Реалии». Эфир утром с 7 до 10:00 на сайте Крым Реалии. В 8:30 утра и в 18:30 на средних волнах АМ. Частота 549 кГц. В FM-диапазоне на частоте 107 МГц. Новости. Важные события. Мнения экспертов. Крымчане имеют право знать. Друзья, это снова радио «Крым Реалии». У микрофона все так же Павел Казарин. Еще одна тема, которая, на наш взгляд, важна для крымчан. Точнее, важна она или не важна, мы попытаемся разобраться. Это смена постоянного представителя президента Украины в Крыму. Я просто напомню, что представительство президента по Крыму, оно расположено на территории Херсонской области. До недавнего времени его возглавляла Наталья Попович. Потом была серия протестов, после чего президент в конечном счете принял решение назначить Бориса Бабина своим постоянным представителем в Автономной Республике Крым. И у меня, если честно, главный вопрос, он связан не со всей этой борьбой за то, кто именно будет возглавлять представительство, сколько абсолютно инструментальный вопрос. Вот крымчанин, который живет где-нибудь, не знаю, неважно, Белогорск, Жанкой, Бахчисарай, Ялта, и он сталкивается с какими-то проблемами, ему нужна институциональная помощь украинского государства. Вот вообще может ли ему представительство президента чем-то помочь? Для чего оно существует? Оно вообще каким-то образом способно быть палочкой-выручалочкой для граждан Украины, которые в силу обстоятельств вынуждены жить сегодня под российскими флагами на территории оккупированного полуострова? Или это какая-то мониторинговая организация, которая собирает данные, отправляет их в администрацию президента, и ее задача это не контактировать с крымчанами, а контактировать с какими-нибудь украинскими элитами. Вот попытаемся сегодня создать, условно говоря, инструкцию по применению. И сразу после короткого сюжета будем обсуждать эту тему, в том числе, надеюсь, и с новым главой представительства президента Украины в Крыму. Крым в центре внимания. Президент Украины Петр Порошенко назначил Бориса Бабина своим постоянным представителем в Автономной Республике Крым. Борис Бабин, украинский юрист-международник, ранее занимал должность правительственного уполномоченного по делам Европейского суда по правам человека. В новый кабинет постпреда в Херсоне Борис Бабин вошел вместе со своим первым заместителем Изетом Гдановым, представителем Меджлиса крымско-татарского народа, активистом гражданской блокады Крыма и участником пикета за отставку предыдущего представителя президента Натальи Попович. Активисты заявляли о ее бездействии и неэффективности. Наталья Попович – это четкий такой работник социальной сферы, да, которая она была в Крыму. Это полная профдеградация всех работников собесов и социальной сферы, полное неуважение к людям, полное неуважение к тем, кто обращается к ним за какой-либо помощью, хамское отношение к СМИ, хамское отношение к гражданскому обществу, к лидерам общественного мнения. Нонсенс. Просто происходит нонсенс на сегодняшний день. Указом президента Наталья Попович была уволена с занимаемой должности. Активисты заявили, что пикет будет свернут, так как требования исполнены. После аннексии Крыма представительство президента в Автономной Республике Крым переехало с полуострова в Херсон. Как сообщает пресс-служба украинского президента, представитель главы государства в Крыму будет участвовать в рабочей группе по деоккупации полуострова. Также активизирует работу по внесению изменений в Конституцию Украины в части, касающейся Автономной Республики Крым, на базе права крымских татар на самоопределение в составе украинского государства. Крым в центре внимания. Друзья, а что, собственно, нужно самим крымчанам от представительства президента? Это один вопрос. Чего от него ждут эксперты? Второй вопрос. И чего, собственно, от него ждут те люди, которые занимаются помощью переселенцам? Это вопрос номер 3. Собственно, сегодняшний разговор мы хотим начать с Тамилой Ташевой. Это координатор инициативы «Крым-СОС». Это та самая инициатива, которая, начиная с весны 2014 года, активно помогает тем украинским гражданам, жителям полуострова, которые сталкиваются с самыми разными проблемами, начиная от переоформления документов, регистрации актов гражданских состояний и заканчивая такими вопросами, как эвакуация всей семьей на материк, поиск жилья, работы и так далее, и так далее. То есть круг проблем, которые они решают, это вообще, на самом деле, должно было решать государство. Но в Украине очень часто, собственно, волонтеры и гражданское общество, оно, собственно, латает дыры, которые остаются в теле государственного механизма. И
какие есть ожидания у этой группы людей, в том числе представительства президента? Вот мы сейчас попытаемся узнать. Тамила, доброе утро. Доброе утро. Тамила, вот у вас в Крым-СОСе, во-первых, были ли контакты с представительством президента, которое в Херсонской области? И, в принципе, видите ли вы для себя какой-то формат сотрудничества с этим органом государственной власти, который бы вас устроил? Однозначно у нас уже до этого контактирование с постоянным представительством, в принципе, начиная еще с 2014 года, потому что у них также работает команда юристов, которая реагирует на вопросы внутреннего перемещения и тех людей, которые въезжают и выезжают с целью оформления документов. Соответственно, когда были какие-либо проблемы, связанные с пересечением границы, либо с оформлением документов, то юристы организации нашей, представители Херсонской области и постоянное представительство президента, конечно же, мы осуществляли определенную работу совместную, там работали над несколькими законодательными актами, которые потом были как предложения переданы в администрацию президента. Но я повторюсь, это представительство при Наталье Попович, оно не было и не несло какой-то политической нагрузки в своей работе. То есть обычные вопросы людей, они решались очень часто и иногда достаточно эффективно и быстро. Но государственной политики как таковой они не вели. И это было главной критикой со стороны нашей организации, со стороны, наверное, большинства общественных организаций, которые видели, что в уставе постоянного представительства записаны одни функции, но они не выполняются. И я надеюсь, что сейчас с новым руководством постоянного представительства это как-то сдвинется с мертвой точки. Потому что там очень много положений, которые не выполняются в данный момент. Скажите, из тех положений, бог с ней уже, с Натальей Попович, это уже история так или иначе, страница перевернута. Мне интересует, что вы ждете? Если брать по конкретике, можете перечислить по пунктам, если представительство президента будет делать А, Б, В, Г, то мы будем считать его работу успешной. Если оно этого делать не будет, то мы, соответственно, в нем разочаруемся. Одно из важных — это инициирование изменений в законодательные акты, подзаконные акты, к примеру, 1035 постановление, которое сейчас важно. Это постановление, которое запрещает, ограничивает количество вещей, которые крымчанин может перевести через админ-границу с Херсонской областью. Я просто напоминаю нашим слушателям, да. Да, это и вопрос закона про свободную экономическую зону Крым, которым крымчане признаются нерезидентами, и который до сих пор не отменен. И ряд других законодательных актов. Это вопрос получения паспортов, свидетельства о рождении, смерти и так далее через административную процедуру, потому что постоянное представительство тоже хорошо понимает, что судебная процедура получения таких документов, она очень усложнена. Это одна из вещей. Второе — это вопрос мониторинга нарушений прав человека в Крыму. Это непосредственно записано в положении про представительство, чего не осуществляется, конечно же. И не только мониторинг, но и, конечно же, реагирование. На самом деле с этим большая проблема вообще всех государственных органов власти. Но все-таки это представительство, которое находится непосредственно на границе, фактически с оккупированной территорией. И поэтому у них также должна быть в этом в том числе лидирующая функция в вопросе коммуникации с населением, которое проживает на оккупированной территории, потому что у них первый контакт осуществляется с людьми, которые живут на оккупированной территории. То есть в вашем описании, собственно, представительство президента выглядит как некий такой субъектный игрок, который определяет очень многие вещи. А видит ли, кстати, сам Борис Бабин, это новый глава представительства президента Украины в Крыму, как он перед собой видит горизонт задач? Этот вопрос мы сейчас прямо ему и зададим. Спасибо, Тамила Ташева, координатор инициативы Крым-СОС, был на связи с студией
студии радио «Крым Реалии». Борис Бабин, глава, новый представитель президента Украины в АРК, присоединяется к нашей беседе. Борис, доброе утро. Спасибо, что нашли время поговорить с нашими слушателями. И сразу, собственно, первый вопрос. Вот какой функционал и какой, собственно, какой смысл существования представительства президента вы видите вот в, там, не знаю, на ближайший год? Функціонал дуже широкий, але слід одразу зазначити, що представництво президента є орган, який має реалізовувати доручення, політику голови держави щодо Кримської автономії. Це не орган виконавчої влади і не правоохоронний орган. Тобто це інше. І у чому наш основний функціонал? Наш основний функціонал – координація діяльності тих органів влади, виконавчої, правоохоронних органів, інших структур, які опікуються питаннями Криму в публічній частині цього аспекту. Друге – це визначення пріоритетів щодо змін поточної нормативної бази, які може зробити президент, і укази президента, це співпраця щодо змін урядових актів, ще це законодавчі ініціативи, тобто це покращення нормативної бази. Також величезне питання є аналітика. Але тут я почув попередню думку, я дуже поважаю пані Ташеву, і в принципі дійсно я згоден з тим, що представництво має робити моніторинг. Це безумовно. Але тут виникла цікава ситуація. Воно, як вже я за ці 3 дні перевірки справ переконався, цей моніторинг, в принципі, робило. Але головною помилкою було те, що це було не публічно. Тобто матеріали надаються в адміністрацію президента. Вони, підкреслюю, не таємні, це не правоохоронні органи, ми не розвідка, боронь Боже, чи щось таке. Це публічні матеріали, але вони не були публічними, ну, як то кажуть, в широкому розумінні. Тобто вони не були доступні до громадськості. І цю ситуацію я буду потрохи, мабуть, змінювати. Тут представництво потребує на допомогу і громадянського суспільства, і експертів. Ми будемо формувати громадську раду. Зараз ми досліджуємо нормативну базу, як це краще зробити, бо ми не орган виконавчої влади, і тому на нас чинні процедури не поширюються. Тобто, щоб ми тут, як то кажуть, дров не наламали. Буде експертна, мабуть, рада чи група. І це ми переформатуємо роботу в інтернеті, і це дозволить бути максимально відкритими, щоб суспільство бачило, що той функціонал, який є у нас в сфері аналітики, а він є, в сфері моніторингу, він здійснюється. І знов-таки підкреслю, представництво не є правозахисним органом в контексті виміру людини. Безумовно, ми будемо сприяти громадянам, які звертаються, це один з наших функціоналів. Це прийом громадян, допомога кримчанам, які потрапили в якусь ситуацію на материку, або якась критична ситуація на півострові. Ми безумовно будемо брати в цьому участь. Але наш функціонал – це загальні питання. Тобто не допомога одиницям, а допомога усім тих, хто знаходиться в окупації, усім, хто знаходиться в стані внутрішньо переміщених осіб. Бо, знаєте, дуже зручно для камери там допомогти одній людині і на це витрачати бюджетні кошти. Ні, наша задача – виправити ситуацію разом. Ну, наприклад, сьогодні є системні проблеми. Є проблема, всі знають, видача паспортів. Є системна проблема, проблема освіти. Є системна проблема корупції на пунктах перетинання. Є проблема, ви знаєте, ситуація з постановою 1035, яку одні гарячі голови хочуть скасувати, а інші такі не дуже гарячі, але дуже грошолюбиві голови знають, як використовувати. Цим ми будемо працювати. Тобто у нас насправді функціонал великий, і що мене на сьогодні дуже радує, ми не обмежені чинним законодавством, воно нам надає механізми, але не становить певних перешкод. Це дуже нечасто, до речі, ситуація в Україні, коли, в принципі, наша внутрішня нормативна база і закон про представника, хоч він і розрахований на певну міру іншу ситуацію, і акти президента з цього приводу, вони не лише не заважають, а абсолютно сприяють нам працювати. І я думаю, що ми будемо мати дуже такую потужную работу найближчим роком. Ну, смотрите, вот я просто пытаюсь реконструировать нашу ситуацию в контексте вот обывателей. Живет человек в Джанкое, в Симферополе, Бахчисарае, Белогорске, где угодно. Есть ли какая-то проблема, которая возникает у него, с которой он обращается к вам? Или если у него... Или это вот как раз то, о чем вы говорили, не история про правозащиту в отношении там, частных лиц. То есть по каким вопросам
для крымчан есть смысл обращаться непосредственно к вам? Или если таких вопросов нет, то вот им как бы и нет смысла учить ваш там почтовый адрес? Ні, їм в будь-якому сенсі є сенс звертатися і є сенс вчити, як то кажуть, нашу адресу. Тому що кожна проблема для нас – це сигнал. Кожна ситуація для нас – це, як то кажуть, симптом. Ми будемо допомагати конкретним людям, бо ми будемо, як там прямо кажу, будемо координувати відповідальних органів у кожній конкретній ситуації. Ми від них не будемо ухилятися, боронь Боже. Але ці ситуації для нас – це не самоціль. Тобто ми не правозахисники, які звітують, там, наприклад, ми там допомогли 153 особам, ми такі класні, все, супер, отримали грант і так далі. Ні, ми, допомагаючи особам, висвітлюємо проблему, яка існує, а потім вирішуємо не проблему конкретної особи, а цю загальну проблему. Щоб вона іншим особам в наступному не заважала. Це моє бачення. Тобто ми лікуємо не симптоми, ми лікуємо хвороби. Це різниця. Понятно. То есть в большей степени стратегические вещи. Еще один вопрос, если позволите. Вы упомянули о вот спорной ситуации, которая сложилась с постановлением 1035. Я просто напомню, что это постановление, которое было введено еще во времена гражданской блокады Крыма, которое ограничивало номенклатуру товаров, которые можно провозить через административную границу между Херсонской областью и аннексированным полуостровом. Там был довольно строгий перечень, и, например, с одной стороны, сторонники этого постановления говорили, что именно оно не позволяет там каким-то украинским юридическим лицам торговать с Крымом, с оккупированным Крымом, продавать туда товары. А противники этого постановления говорили, что существование этого постановления делает невозможным, например, эвакуацию на материк крымчан, которые не хотят жить в условиях оккупации, потому что просто не позволит им перевести свои вещи, там, не знаю, домашний скарб и так далее, и так далее, и так далее. И недавно суд отменял это постановление. Это тоже, собственно, решение, которое вызывало много споров. Вот вопрос еще раз Борису Бабину, как новому главе представительства президента в Автономной Республике Крым. Вот ваша личная позиция по судьбе этого постановления 1035. Ее можно сегодня как-то оконтурить? Ну, давайте так, в мене зараз не може бути якоїсь власної особистої позиції. Я можу озвучувати ту позицію, яка сформована головою держави. Я реалізатор політики, а не той, хто її формує. Так ось, на сьогодні є певна чітка позиція загальна. Не має бути торгівлі з окупованими територіями. Була схвалена постанова 1035, яка впорядкувала питання заборони торгівлі, бо вона мала основною метою саме запобігання торгівлі, не обмеження прав громадян, а саме запобігання торгівлі і легальної, і квазілегальної. На жаль, дійсно, ця частина постанови, яка поширювала на фізичних осіб, містила, чи я не знаю, це було навмисно, чи, як то кажуть, завжди у нас буває така, якась недолугість, вона містила ті норми, які на місцях дійсно викликали соціальний резонанс, бо людям дозволяли перевозити абсолютно не те, що їм потрібно для особистого споживання. І це викликало і викликає корупцію. Це всі розуміють. Але і ця корупція, і цей суспільний резонанс не є підставою, підкреслюю, абсолютно, знімати торгівельну блокаду Крима. І є відомості, на жаль, я публічний орган, але все ж таки не публічні відомості, але й відомості, що багато процесів щодо скасування відповідної постанови лобіюються абсолютно не через турботу про права людини. Зрозуміло, що вони лобіюються тими особами, які хочуть забезпечувати свій бізнес в Криму товарами, сировиною, електроенергією, тому інше. Бо ця постанова, повторююсь, охоплює, крім, до речі, електроенергії, усі категорії товарного обігу з Криму. І саме тому є дуже великий запит не суспільства, а окремих не дуже порядних бізнесменів на скасування цієї постанови. Я вам більше скажу, вона зараз її зараз судом нібито скасували, і зараз викликає інше питання. Зараз вже вони роблять інший крок. Вони заходять за те, щоб дозволити і організоване транспортне сполучення товарне з Кримом робити. Бо це саме зараз відбувається. На жаль, це процес, який відбувається в центральних органах виконавчої влади. І ми знаємо, хто спонсує ці негативні процеси, і ми будемо з цим боротися. Я вам так скажу, резюмуючи. Постанова, яка регламентує перетин особистих речей громадян з окупованою територією, буде. Товарів
в Крим з Криму постачатися не буде, крім гуманітарних, можливо, якихось місій. І наше завдання зробити так, щоб ми тут абсолютно 100% і дотримувалися інтересів держави, і захищали права людини, і зменшували суспільний резонанс, і боролися з корупцією. Понятно. Дякую. Спасибо вам, Борис Бабин, глава представительства президента Украины в Крыму, был на связи. Вы знаете, вот еще одна трансформация важная кадровая в представительстве, то, что первый заместитель главы представительства президента Украины в Крыму, Изет Гданов, он будет курировать вопросы крымско-татарского народа. И вот, собственно, каким с точки зрения самих крымских татар должно быть вот изменение крымско-татарского профиля работы представительства, это тот вопрос, который мы будем адресовать нашему следующему гостю. Арсен Жумадилов, советник главы Меджлиса крымско-татарского народа, с нами на связи. Арсен, доброе утро, спасибо, что дождались. Вот, на ваш взгляд, как должна выглядеть работа представительства президента по крымско-татарскому комплексу вопросов? Доброе утро, Павел. Слушатели, да, действительно, президент во время назначения нового представителя и его первого заместителя обозначил, что в функционал первого заместителя будут входить вопросы, связанные с обеспечением прав крымско-татарского народа. На самом деле скажу, что в определенной мере это новация, потому что до этого представительство не рассматривалось как основной такой или ключевой игрок в вопросе обеспечения прав крымско-татарского народа. Вы знаете, что сейчас ведется работа в рамках Конституционной комиссии рабочей группы, соответствующей по внесению изменений в Конституцию Украины. Ведется работа народными депутатами по подготовке соответствующих законопроектов и центральными органами исполнительной власти по реализации тех или иных законов. Но это все происходит в Киеве, в центре. Что касается специфических вопросов для крымско-татарского народа в рамках представительства, на самом деле предстоит всем увидеть, что именно. Потому что на самом деле эти вопросы общие, те, которые были обозначены предыдущими спикерами, то есть это вопросы, связанные с функционированием ДМС, то есть миграционной службы в приграничных районах, особенно в Херсонской области. Да, то есть это вопрос работы таможенной службы, это вопрос работы пограничников и так далее, и так далее. То есть все то, с чем сталкиваются все жители Крыма на самом деле, и крымские татары, и не крымские татары, когда они выезжают за пределы полуострова. И вот здесь как раз-таки хочу сказать, что очень важно понимать, что представительство не есть исполнительный орган, это не есть контролирующий орган, да, то есть очень многое будет зависеть от того, насколько они смогут сугубо в политическом понимании себя обозначить вот, в ландшафте украинской политической жизни, для того, чтобы все благие намерения, которые были сейчас обозначены новоназначенным представителем, чтобы они смогли быть реализованы. Потому что на местах есть облгосадминистрация, есть райгосадминистрация, есть территориальные органы исполнительных органов, это все те органы, которые непосредственно к представительству никакого отношения не имеют. И если представитель не будет сильным сугубо в политическом плане, если он не сможет с ними выстроить деловые отношения так, что они будут к нему прислушиваться, мы можем увидеть ту же самую ситуацию, которая была с Попович, когда она была де-факто в обструкции, когда к ее мнению не прислушивались, и, соответственно, она не могла влиять на ситуацию на местах. И действительно, первоочередное, чем она занималась, это принимала граждан и функционировала, по сути, как правозащитная такая организация. Понятно. Да, спасибо вам большое, Арсен. Арсен Жумадилов, советник главы Меджлиса крымско-татарского народа, делился своим видением о том, какой потенциал и какие риски есть у представительства президента. Ну, друзья, вы знаете, у любого нового руководства, у него должен быть определенный кредит доверия. И мы этот кредит доверия, безусловно, признаем и за новым представителем президента. Поэтому не будем рубить с плеча, да и, собственно, у нас и нету поводов для этого, и будем следить за тем, удастся ли или не удастся сделать из этого органа, повысить его эффективность. Поэтому берегите себя, оставайтесь с нами, друзья, у нас еще есть полчаса, будем говорить о том, как работает пропаганда, и о том, как, собственно, можно декоммунизировать Крым. Если не на улицах, то хотя бы в головах. Оставайтесь с нами.